Валера, там придурок, он уже трется. Ну, сейчас... Ну, что ты творишь-то, блядь? Ну, говорю, придурок. Я точно сегодня плохой день, я тебе говорю, как я... Блядь! Пизда, блядь, приехали нахуй. Нормально. Oğlum parayı. Ey Allah aşkına, bırak bizi halim tuvalet ikisine. Вот козел, блядь. Ёб твою мать! Пиздец, блядь. Потом спокойно ей спать. Сбил только что. Скорую надо вызывать, да? Вызывай скорую быстрее. Ёпана мать. А нихуя себе, конечно, все тормознут, главная дорога у него. Его главная дорога у нас. Так он и я тебе говорю, все тормознут, вот похуй. Опа! Я же говорил. Кто его сшибет-то? Он железный.
GPS-система активна. Внимание! База камер сильно устарела. Пожалуйста, обновите. Вакуленко, Вася. Да. Что, есть, да? Мудак, блядь! Блядь, есть нахуй! Это смелость, храбрость. Ебать. Софийская. Ух. А ты молодец, Миша. Чуть-чуть в сторону отошел. Я его увидел. С парковкой становится. Хоть не перевернули. Что случилось? Занесло. Ой, ёп. Ой, ой! Кажется, вот отъезжай. Сзади есть машина? Да есть, блядь. Хуя! Включите фары. Вот ты гонщик, блядь!